Здравствуйте, дорогие друзья. Я хотел бы, чтобы вы посмотрели, что здесь творится. Я прошу операторов показать, значит, сколько людей пришли в Атриум, что на Курской, включая балкон, это еще кто-то отпилил, понимаете, отпрянул. Посмотрите, сколько людей здесь в кафе на первом этаже. И знаете почему? Потому что здесь живая легенда. Ой. В общем, короче, так просто и не скажешь. Одним словом, это Jethro Tull, как он есть. Я Jethro Tull. Я. Эй. Это вот Ян Андерсон с собственной персоной машет. Got no words, but shall we start with listen to the first sounds that you're gonna produce here on the Russian land? Sure thing. Это будет первые звуки, что Jethro Tull издаст на русской земле. Jethro Tull здесь впервые за 36 лет своего существования. And this is a song about waking up early in the morning. Это песня о том, как просыпаться рано утром. And boy, is this early in the morning. Ребята, а ведь это же и есть самое раннее утро. Life is a long song. Жизнь — длинная песня. Так называется песня. Okay. Okay. When you're falling awake and you take stock of the new day and you hear your voice croak as you choke on what you need to say. Well, don't you fret, don't you fear, I will give you good cheer. Life's a long song. Life's a long song. Life's a long song. Yeah. If you wait, then your plate I will fill. As the verses unfold and your soul suffers the long day, and the 12 o'clock gloom spins the ring, you struggle on your way. Jethro Tull. May I please ask you, what happened then in 1968
So that a whole bunch of genius turned out. And so were Led Zeppelin, Jethro Tull, Bouree, Deep Purple, Black Sabbath, whole bunch of modern, young, ever young group. What happened then, just in 1968, as if somebody just shot the starting gun? Что случилось в 68-м, что целая когорта прекрасных групп, Led Zeppelin, Jethro Tull, Black Sabbath, Deep Purple, вдруг появились как грибы из-под земли, как будто кто-то выстрелил из стартового пистолета? Well, I guess there are a lot of very hungry young musicians who just wanted to make enough money to pay for their Просто dinner. Появилась масса молодых и голодных музыкантов, а у нас не было денег, чтобы свести концы с концами. And we all had a great love for music. И у нас у всех была громадная любовь к музыке. And I don't think we dreamed about being rock stars, we dreamed about being working musicians. Мы вообще-то не мечтали быть рок-звездами, мы просто хотели зарабатывать на жизнь музыкой. And it was a great, exciting, creative time because everything was new. Это было чудесное творческое время, потому что все было новое. And it was easy to be creative back then. И тогда было легко быть творческим. If you're a young musician today, it's a whole lot harder to find some little space in music to call your own. Сегодня-то молодым еще надо постараться, чтобы найти хоть какое-то свободное местечко в утрамбованном мире музыки. So I'm glad that we started back in 1968. It was an easy job. И я просто счастлив, что мы начали тогда в 68-м. Тогда было легко. Like on a Klondike, just get there, insert the flag into the ground, say, that's mine, that's yours. Plant your flag on the ground and that's yours. But just make sure it's not an American flag. That's bad news. Это как Клондайк в те годы, что намчался до земли, воткнул флаг и сказал, все это мое, это твое. А Ян говорит, да, но только надо бы убедиться, что это не американский флаг. Okay, yeah. Not to get far from music. And Mr. Barr is the one who is with you all those 36 years. Isn't That's, that? Yeah. Гитарист Мартин Барр, вот тот самый, кто играет в Jethro Tull с 68-го года. From 1969, I believe. 1969? Nine, yeah, that's it. It was a Christmas present, 1968. Честно сказать, 68-го, но с Рождества 68-го года. How didn't you get in hatred between each other? How didn't you happen to hate each other for all those 36 years? Как это вы не ухитрились не возненавидеть друг друга за 36 лет? I mean, you and Ian. I think we know each other very, very well. We know each other too well. Мне кажется, мы слишком хорошо знаем друг друга, чтобы ненавидеть. It's like a marriage, 35 years. Это, между прочим, как брак, как свадьба. Martin and I have a great deal. It's a bit like a marriage. We have a good arrangement, you see. We do things for each other. I do his laundry, and every morning Martin goes out and runs for me. Это как хороший брак. У нас есть разделение, просто у нас есть сделка, у нас разделение работы. Я, например, стираю вещи для Мартина, а Мартин по утрам бегает для меня. So where's a good place in Moscow to go running? Где хорошее место в Москве, чтобы бегать? Should he run around Gorky Park 10 times? Вот, например, 10 раз вокруг парка Горького. Слабо Мартину? Okay. Well, it's a good idea to do this. It's but a good Martin idea. Should do this on a ski. Yeah. Но лучше все это делать на лыжах. It's a little slippy. Yeah. Will you join me? Yeah. 7:30 tomorrow. I get very lonely. Morning. Yeah. And давайте в 7:30 утра. Okay, but not early that when listen to another song of yours. Okay. Не раньше, чем мы, впрочем, услышим еще одну песню. Well, J.S. Bach is a big hero of mine. He was a great improviser as a classical musician. There's a piece written by J.S. Bach, which we don't play it the traditional way. Бах мой кумир в области классической музыки. Вот эта песня, хоть и не вполне повторяет его, но навеяна его мотивами. So it's called Bouree. It's a classical piece of music. Thank you.
Oh, yeah. Mr. Jonathan Noyce on a bass. I really believe that a big deal of jokes within the group is dealing with Mr. Jonathan's family name. Yeah. It's a good family name for a bass player, Noyce. Mm. Надо сказать, что Джонатан Нойс, а Нойс английский шум. Вот я и говорю, что хорошая фамилия для басиста. Наверняка много шуток в группе связано с его именем. Давайте посмотрим, что у нас в кафе делается. Вот, наверное, вам интересно. Вот сидит Виктор Гусев. Кто из вас думал, что единственное, что он делает, это футбол любит? Тут очень ошибается. This is a good friend of mine who is the most famous and popular football commentator here. Oh yeah, we just met. We met in the morning. Hi. Jesus, what? Они где-то раньше встречались, как видно. Мы встретились сегодня утром. That's the only thing that he loves, the football. But no, he loves rock and roll as well. I also asked him earlier what was the best football team in Russia. Я также спрашивал Виктора, какая лучшая футбольная команда в России. And he told me the answer, but I'm not going to repeat it because someone will get upset. И он мне ответил, но я вам не расскажу, потому что очевидно, это кого-то расстроит. Окей. Мы говорили о песне Locomotive Breath. И мы говорили. Даст вам подсказку, да. We're talking about Locomotive Breath. Вообще для меня это сбылась мечта. Я не знаю. Jethro Tull рядом, можно потрогать рукой. Какой там финал чемпионата мира по футболу? Да простят меня болельщики. Hand, so exactly и сразу, спасибо. И сразу воспоминания, первый диск, который я купил за 45 рублей за стипендию месячную студента Иньяза. Это был Minstrel in the Gallery, который я обожаю до сих пор. Спасибо, большое спасибо. We had to call the song Locomotive Breath, because it would have been silly to have called it Manchester United Breath. Да, но надо было назвать нашу песню «Дыхание локомотива», чтобы было глупо назвать «Дыхание Манчестер Юнайтед». Мы задаем вопросы, можно задавать вопросы какие-то? Ну, конечно. У, нас, да? У меня есть вопрос, поскольку у нас, наверное, все те люди, которые любят Jethro Tull, я переведу потом тем самым, все те люди, которые любят Jethro Tull, они же любят Led Zeppelin, Doors и так далее. И а какие музыкальные предпочтения у самого Иэна Андерсона? Как он относится к этим группам? Иэн, I was just asking that most people here who like Jethro Tull, most people here who like Jethro Tull, they also like groups like Led Zeppelin, Doors, groups like that. What are your musical preferences in music in general and in rock music in particular? Well, I don't really listen to very much rock music. Честно сказать, я рок-то особенно не слушаю. My preference is to listen to the
music from different countries. Indian music. Israeli music. Music from Lebanon. Music from Finland. Из Финляндии. Music from Ireland. Из Ирландии. Music from the trees. I like the sound музыку, of birds например, singing. Деревьев. Я, например, люблю, когда листья шумят. But not so much rock music. Но не так много рок-музыки. So it was in 1968 when you started all together. И так было в 68-м, когда вы начали. You didn't listen much to each other. Вы что, много не слушали друг друга? No, I had the interesting... you know, it was only in 1996, 97... that I ever heard Emerson, Lake and Palmer for the Только first time. В 1996 году, по-моему, я впервые услышал Emerson, Lake and Palmer. Because they came to tour with us. They were our opening act on an American tour a few years Потому ago. Что они отправились в тур вместе с нами по Америке. Мы открывали его, они закрывали. And I had never seen them play before. Я никогда их раньше не видел, как они играют. But we've got a feeling that you influenced each other those days. Но есть ощущение, что вы очень влияли друг на друга в те времена. Well, I even heard the tale that Deep Purple used to rehearse just close to the next room of Uriah Heep. And so they just listened to each other and just started to write riffs. Yeah. Well, I do remember when we were recording the Aqualung album and when Martin Barr was playing the Aqualung, я помню, когда мы записывали Aqualung, Martin Barr играл партию гитары. And in the control room of the studio, watching Martin through the window, was Jimmy Page. И вот в аппаратной за Мартином наблюдал Джимми Пейдж. Which made it a very difficult guitar solo for him to play with Jimmy Page. Джимми Пейдж так смотрел, а Мартин... The problem was Jimmy Page was playing so loud I had to make him stop so I could hear myself. И надо было просто посмотреть на Джимми Пейджа, потому что я-то ничего не помню, что я-то сам играл. Ну что же, Shall we proceed to the... A little piece of music, yeah. This is a piece from 1972, and it's... Это из 1972 года. It's a song about being really, really stupid. Эта песня по-настоящему глупа. It's a little excerpt, just a little 3 minutes of Thick as a Brick. Это просто 3 минуты идиотства. Yeah. Really don't mind if you sit this one out. My words but a whisper, your deafness ain't shout. I may make you feel, but I can't make you think. Your sperm's in the gutter, your love's in the sink. So you ride yourselves over the fields, and you make all your animal deals, and your wise men don't know how deals. To be thick as a brick. So virtues are all swept away in the tidal destruction, the moral malay. Elastic retreat rings a close of play as the last wave uncovers the newfangled way. But your new shoes are worn to the heels, and your suntan is rapidly peeled, and your wise men don't know how it feels to be thick as a brick. I'm a bad dream, but I just hesitate. Well, if you shake your head and set
it's a shame. Thank you. Ну вот, а сейчас-то надо дать шанс поговорить вам с Jethro Tull. We're gonna give a chance to our spectators to speak to you. Помните 970-1460? Говорите, пожалуйста. Алло. Что-то мы молчим. Алло. Алло. Да-да, пожалуйста. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Оля. Я позвонила, на самом деле, на вашу программу. Вот в следующей миссии. Значит, во-первых, у меня вопрос к вашим уважаемым гостям. Так. Я вот, к сожалению, по сути своей занятости, я прослушала, в общем, где они будут выступать, и вообще, будут ли они выступать в Москве или же в других городах России, и когда приедут они к вам снова. Ха. Вот. Ха. А во-вторых, я смотрю, вот у вас в кафе, ну, среди гостей очень много знаменитых музыкантов. Вот я там видела Валерий Серегин, если не ошибаюсь, Андрей Шипрев. Так вот, мне бы хотелось их очень поблагодарить за концерт, который был в Центральном доме художника, это Московский блюзовый джем. Спасибо вам большое. Well, значит, подготовленный у нас был зритель. The question was, спасибо вам большое, the question was, where are you gonna play at? I mean, here in Russia. And this is the question not exactly to you, but to Александр Чепорухин, I believe. Товарищи, надо поблагодарить этого человека не только за то, что вы сейчас имеете возможность слушать Jethro Tull совершенно бесплатно, просто потому что приехали в Атриум. We should be grateful to the gentleman, not just because everyone who came here got an opportunity to listen to Jethro Tull absolutely free. It's not the only case which really deserves a gratefulness. Во-первых, это большой энтузиаст. Договориться с Jethro Tull, вынуть Андерсона и вынимать уже много-много лет столько интересных групп. Вот King Crimson, кстати, в июне едет. Это Саша сделал. Приедет сумасшедшая бразильская команда довольно скоро. Тоже он. И вот Jethro Tull. Саша, ответь, пожалуйста, на вопрос нашей телезрительницы, где и что Jethro Tull будут делать в России. Давай я сначала комментарий к некоторым твоим высказываниям сделаю. Ну, во-первых, пригласить сюда Jethro Tull было совсем несложно, потому что Ян Андерсон... I said that he took all the torches. It was complicated Not stuff complicated. To get Jethro Tull here. And совсем he answered, не сложно, no, поэтому it wasn't complicated. Здесь твои похвалы абсолютно излишни, потому что все, что я сделал, это я прилетел в Лондон, взял машинку на прокат с правым рулем. It was very easy. All that Sasha had to do was he had to promise to buy us lunch. Okay. Это было очень легко. Единственное, что Саша должен был нам пообещать, он должен пообещать нам обед. And tomorrow he's going to buy us lunch again. А вот завтра он нам купит обед опять. Так вот, продолжаю. Всего-навсего нужно было прилететь в Лондон, взять на прокат машинку с правым рулем. Well, I had to do it. Just go to get to London, rent a car with a right side wheel. Yeah, wrong side. Потом поехать в Западную Англию, при этом разбив левое зеркало о дерево, поскольку не привык я все-таки ездить с правым рулем. Meanwhile, breaking the red mirror because I'm not used to drive a right side. Приехать к Андерсону домой, попить чаю, get to Jan's home, drink посмотреть, some как Ян Андерсон пишет сам контракт, считает бюджет тура, и подписать этот Anderson контракт. Defining budget himself and just sign a contract, that's all. И вся сложность заключалась лишь в том, что мне потом пришлось достаточно много платить за это разбитое зеркало. Вот и все. And the only hard thing I had to do is just to pay for this broken mirror, that's all. Yeah. Вот. А теперь... And he got to meet our cats. Well, that's... Sasha got to meet our cats. He took a photograph, didn't he, of our cats? Yes, I've got a lot of photographs. I'll present one. So next time we come to Russia, We have a sponsor. Следующий раз, что мы приедем в Россию, у нас будет спонсор. I've been driving around Moscow during today, and I maybe saw one billboard, one big ad for Coca-Cola, one big ad for Clinique, you know, one big ad for Nokia phones, but I saw 10 big advertisements for Whiskers cat food. Обычно ездишь по городу, видишь огромные Coca-Cola, там, скажем, KitKat или что. А в Москве я увидел 10, первое, что видел, 10 огромных билбордов с рекламой кошачьего корма.
So next time we come to Russia, we must get Whiskers to be our sponsor, because. Я теперь знаю, что в следующий раз кого брать спонсором на следующую поездку в Россию это Whiskers. Because I have производители кошачьего корма. I have a lot of hungry cats. Потому что у меня вообще-то прорва голодных кошек дома. Так вот, если быть серьезным, Дима, если быть серьезным, то действительно, это было очень легко, потому что большего сотрудничества, абсолютной кооперации я никогда не встречал. Вот Ян Андерсон — это абсолютный человек yes. Он никогда не говорит no. Such a helpful and warm cooperation that I met with Ян and Jethro. А по поводу вопроса, где будет концерт, вы меня ставите в очень неловкое положение, потому что, по-моему, вся Москва знает, где будет концерт. Во-вторых, к сожалению или к счастью, все билеты давно проданы, поэтому если я буду это рекламировать, то завтра у меня проблемы будут. So I've got no interest in advertising. Нет, ну конечно, конечно, я хочу сказать, что я благодарен ДК Горбунова, который очень хороший зал и там очень хорошая администрация, мне с ним приятно сотрудничать, но вот завтра билетов нету. Это завтра и послезавтра у нас два концерта в ДК Горбунова. Ну не томи ты, ну кота вот а этого, после, что я после, говорил. Послезавтра у нас... Короче, да. В Горбушке завтра да. И послезавтра два концерта. Товарищи, приходите, может, не так приходите. Не просочитесь. Не приходите, но приходите. Сегодня максимум получим, сегодня. Don't go tomorrow and day after tomorrow on Jethro Tull's show. Don't go there, because all the tickets are sold out, as if it was in 1969. И, Дима, последнее. Я бы очень хотел вот представить людей, которые помогают этой замечательной группе ездить по всему миру. Прежде всего, это вот жена Яна Андерсона, Шона, которая тур-менеджер, бухгалтер и так далее. Затем жена Мартина Барра, Джули, которая просто жена, но которая постоянно катается с ним на горных лыжах в Колорадо и поддерживает его спортивную форму и здоровый цвет лица. Это Кенни Уайли, это человек, который ведает всем стейдж-менеджментом. Это Тристан, который первый день сегодня работает в Jethro Tull как инженер, сегодня ему нечего делать. И, кстати, Джеймс Андерсон, сын Шоны и Яна, который сейчас у тебя, между прочим, в аппаратной, почти что рулит звук, пока не помогает твоим. Your son is ruling the whole show in my control room. Yeah, that's right. You took me from behind. Вы меня с тыла взяли, ваш сын там в аппаратной. It's don't waste your time talking, he's got you turned down. Поэтому лучше не болтай много, говорит Ян, все равно тебя зажмет по звуку. Окей, why don't you play instead of me talking? Но тогда вместо того, чтобы мне говорить, вы играете. Okay, you probably remember about 12 years ago. Может быть, помните, 12 лет назад? A very important thing happened in Moscow. Крайне важная вещь случилась в Москве. When a very brave, crazy man stood on top of the tanks like John Wayne in a Western movie. Один очень храбрый джентльмен стоял на танке, как Джон Уэйн в одном, ну вы помните «Крепкий орешек», как в одном из западных боевиков. Это был первый раз, что мы на Западе увидели Бориса Ельцина. And Boris is a kind of a hero of mine because и Борис — это некоторый мой кумир, знаете. He showed the very human face of Russian people. Он показал всему Западу весьма человеческое лицо русского человека. And he liked a little vodka to drink. И, видимо, ему нравилось немножко выпить. And he's probably the worst dancer in the history of music. Возможно, это самый скверный танцор в истории музыки. So I saw Boris dancing on CNN in Red Square. Просто я видел, как по CNN показывали, как Борис танцует во время предвыборной кампании. When he was looking to be re-elected as president of Russia. Видимо, его там тогда переизбирали. And I was so amazed at the weird kind of dancing. Я был так очарован вот этими неумелыми движениями, но такими искренними. It was like he had 3 feet. Это как будто у него было 3 ноги. And all of them were left feet. И все из них были левыми. So I decided to write a piece of music and dedicated to Boris. Я даже решил написать музыкальную пьесу, посвященную Борису. So this is a piece called Boris Dancing. Это пьеса, которая называется «Борис танцует». But I'm a little embarrassed because so far I have not written a song about Mr. Putin. Но я немножко опасаюсь и боюсь, потому что, честно сказать, я, в общем, не успел ничего написать о мистере Путине. So, but I'll work on it. Next time I see him, I'll get an idea. Ну, как в следующий раз я его увижу по телевизору, какая-нибудь идея точно родится.
you know, maybe something. What is Mr. Putin? What's he famous for? Mr. Putin fighting Aikido. Fighting martial arts. Yeah. Yeah. Mr. Putin практикует Aikido. Perhaps it's going to be your next one. Yeah, we'll work on that. But for now, this is for good old Boris. Итак, сначала Борис танцует. Don't try to dance to this at home. You could have a bad accident. Пожалуйста, не пытайтесь танцевать этот танец дома. Вы можете попасть в катастрофу. Если вы не поверите, но 45 минут практически пришли. You won't believe it, but 45 minutes just fly away like this. So we got only 3 minutes left to play. А у нас здесь только музыканты. И Олег Сакмаров, он вот бывший, вы помните, флейтист аквариума. И Володя Могиладзе из Тбилиси приехал. Известнейший блюзмен, прекрасный блюзмен тбилисский. И с ним хотелось поговорить. Видимо, придется в отдельный какой-нибудь эфир. И хотелось поговорить со многими-многими людьми, которые здесь у нас находятся. Но, к сожалению, we would love to talk more and more, but there are only 3 minutes left, so we would love rather listen to your... Of course, we would love to ask you, why didn't you say a word about Mr. Don Perry, who played drums tonight? Yeah, well, we only let him play just 2 drums tonight, because normally he has...
such a big drum kit. Почему вы ничего не сказали о господине Перри, который играет на барабанах? Он говорит, а вообще-то мы только на двух барабанах ему позволили сегодня играть, вообще-то он играет на огромном количестве барабанов. Yes. Tomorrow night he will have all of his drums. It will be very, very loud. Завтра ночью у него будут все барабаны в арсенале. Кстати, а 13 числа Jethro Tull в Петербурге, это надо тоже понимать. And we didn't say a word about Andrew Giddings, who played keyboard and did it brilliantly, but we didn't say a word about him. No. Мы ничего не сказали об Эндрю, который играл на пианино, играл прекрасно, ничего о нем не сказали. That's all right. He's just here for the lunch. Okay. Okay. We're going to finish off with a piece, the unplugged version of Locomotive Breath. Итак, Locomotive Breath, yeah. Дыхание локомотива для Вити Гусева. Акустическая версия. Большое спасибо, дорогие друзья, за внимание. Завтра, послезавтро в Горбушке Jethro Tull, а 13 числа Jethro Tull в Петербурге. Спасибо, всего доброго. Jethro Tull. Well, it feels a pistol.